В этом доме не только 2 этажа, но еще и цокольный. Приглашаю вас на цокольный этаж. Перед вами много свободного пространства. Здесь мы сделаем небольшие комнаты под дальнейшую аренду. Здесь у нас техническое помещение, которое будет обслуживать весь дом со всем оборудованием. Здесь также продолжение комнаты, и перед вами тоже большое помещение. Скорее всего, мы сделаем небольшие комнаты, и с более низкой арендой тоже будем их сдавать. Жду ваши лайки, подписки, комментарии, и буду снимать дальше.